Нарешті відродилася регіональна футбольна федерація. Тільки за підтримки президента футбольного клуба Десна Олексія Савченко розпочалося цілковите оновлення футболу у области. області. Давайте возьмем банальную хронологию. Пришел Савченко Алексей Юрьевич. В клуб Чернигов забирает команду, которая находится еле-еле в первой лиге, в конце турнира таблицы. Погашает все долги. команда, команде остается задача четвертое место в нынешнем чемпионате Украины, первой лиги. Эта задача выполняется, то есть это человек максималист, который поставил задачу четвертое место, значит он выполняет. Сегодня Алексей Юрьевич Савченко поддерживает не только футбольных болельщиков, но и всех граждан города Чернигова. Это позитив не только для футбола, для всех людей, которые сегодня являются жителями нашего города, нашей области. Благодаря Алексею Юрьевичу Савченко футбольная федерация сегодня делает свои первые шаги. За час работы Олексія Савченко, президентом футбольного клуба Десна, кількість команд, які представляют область, втричі. Фанаты тысячами відвідують игры за участью Десны. Футбольная федерация области розгорнула свою деятельность и найближчим часом нарощуватиме темпы. Во-первых, я считаю, что это историческое событие в области. Вот, это историческое событие вообще для развития футбола Черниговской области. В целом, потому что никогда не было чемпионата, который состоит из 11 команд на сегодняшний день. Хотя я, в принципе, хотел, чтобы было порядка 12 команд. Вот. Никогда ну, так самоотверженно еще не работала Федерация футбола. Ну, вот. ну, естественно, это достаточно хорошо. Огромное количество детей. 20 практически районов, районных центров задействовано в этом чемпионате. Добре, что теперь дети идут до футбольной школы, а на матчи люди приходят с семьями. За словами Савченко, футбол – это шоу для всей родины.